Это не ягуар, не леопард. Это самый загадочный хищник Азии. Хотите узнать, кто это? Подпишитесь. Дымчатый леопард. Его клыки самые длинные среди всех современных кошек относительно размера тела. Несмотря на название, он не является настоящим леопардом. Это отдельный древний вид кошек. Он охотится и на земле, и на деревьях, может прыгнуть на свою добычу сверху. Длина его хвоста почти равна длине тела. Он нужен для идеального баланса. Он отлично лазает по деревьям, может висеть даже вниз головой. Это одиночный и крайне скрытный хищник. В природе его увидеть невероятная удача. Дымчатый леопард живет в Юго-Восточной Азии, от Гималаев до тропических джунглей.